Приветствую вас на моем канале Камины Печи Севастополь. Представляю вашему вниманию угловой камин под отделку с дверцей, со стеклом, с зольником, с дровником. Значит, он чуть-чуть здесь сейчас высокий, потому что будут здесь наливные полы из этого расчета. С большой полочкой. Вот. Хорошая здесь стенка. Я назвал его гадкий утенок. Знаете почему? Да? Что он превратится через время в прекрасного лебедя. Вот так. С задвижечкой своей. Аккуратненькая там комнатушка. Закрыл. Открыл. Все четко. Кстати, очень удобно регулировать скорость горения. Здесь есть в этой дверце функция чистое стекло. Но она также выполняет роль поддувала. И оно будет таком крейсерская скорость горения. Будет долгоиграющим. Очень интересная вещь. Ну, насчет чистого стекла, я думаю, обольщаться не надо. Сильно прямо оно не будет ее там чистить. Так, ну и зольник. Зольник будет сюда такой совочек делаться. Заказчик, мы договорились, будет своими силами это. Говорит, что это несложно для них будет. Вот. Вот такая вот топочка. Красавица. Опа. Чугунная дверца. Мощная. Ну, все как положено. Топочка с уклонами, чтобы тепло в дом шло. Вот. Но надо понимать, что, строго говоря, это каминопечь. И когда ты закрываешь дверцу, все тепло остается, ну, скажем, максимально, насколько возможно, остается внутри там. Так что не думайте. Да, ну безопасно, да, хорошо. Но это же не основное, скажем, средство отопления дома. Ну, вот так вот. И сделан очень, скажем, с любовью. Вот все обговаривалось. Нормально. Вот только закончил, еще мокрый футляр дымохода стоит. Очень такая мощная основа. Что угодно туда можно. И мрамор, любую плитку. Вот, телевизор вешать. Вот, или что мы там. Что угодно. Так, ну что, при вас делаю апробацию тяги, потому что еще не делал. Все тут чистенько, как, так сказать, девственно чистое. Все. Засовываем туда, в нижнюю часть, в нижнюю точку нашего изделия, и понеслась. Ну, задвижка открыта. Видим, что огонь затягивает туда, с самого низу. Вот. И уже гудит. Вот с первого раза. Только сунули. И вы видите, да? С лету. О, как зрелищно. Ну вот и все, что было. Ты как хочешь это назови. Вот он, наш гадкий утенок. Представляю вашему вниманию. Вот, ну все. На этом все. С вами был Захар. Это мой канал. Вот. Смотрите, думайте, звоните. Я там телефон свой личный оставляю для связи. Все. Становитесь в очередь, если так будет. Потому что думают, что это так. Я тут ничего не делаю. Люди мне звонят, чтобы я уже приступил к работе. А там очередь. И это изделие делается до 40 дней. Вот так. Работаю я один. Пожалуйста. Крепкая, кстати, эта полочка. Очень крепкая. На ней можно конем скакать.
Ну, танком нельзя, конечно, будет, но конем скакать можно будет безвредно. Вот, ну, то есть там нормально все усилено. Все. Желаю вам всего доброго. До новых встреч.